Привет, друзья и случайно зашедшие. Я странный дядька, и мы сегодня опять в странном месте. Посреди леса Новгородской области, на дороге, около железнодорожного переезда, который, наверное, позади меня, в общем-то, уже и не виден. От переезда здесь осталось-то, в общем, только воспоминания. Справа еще есть кусочки рельсов, не отпиленные, не снятые. А налево линия уже практически разобрана. Это, друзья мои, кусок линии Валдай-Крестцы. Часть так и не сбывшегося большого проекта, который соединял бы Петербург с Орлом через Великий Новгород, Крестцы, Валдай и там далее в ту сторону, через Смоленск. Эта линия была построена лишь частями. Вот здесь был построен кусок Валдай-Крестцы. Ну, в общем, местами она была построена, но в целом, целиком, так и не была осуществлена. Что здесь интересного на этой бывшей уже теперь линии Валдай-Крестцы можно увидеть? Буквально в парочке километрах вот туда, да даже, наверное, меньше, чем в парочке километрах. Но, в общем, в пешей доступности в ту сторону находится мост через речку Ярынья. Это, по некоторым сведениям, чуть ли не единственный каменный железнодорожный мост в России. Ну, это, конечно, скорее всего, неправда, потому что есть еще каменные железнодорожные мосты. Но в этой территории, на северо-западе, да уж наверняка точно, он единственный. Причем он высокий, аж 19 метров, несколько пролетов, построен по лучшим, так сказать, образцам швейцарского мостостроения. Ну, мне кажется, что такое строение однозначно стоит нашего с вами визита, поэтому давайте сейчас подпояшемся и по шпалам в ту сторону дочапаем до моста и посмотрим, как он, что он, где он и почему. По некоторым сведениям, эта ветка до сих пор у РЖД числится, так сказать, в резерве. Ну, на то, как она законсервирована, мы можем вот сейчас прекраснейшим образом наблюдать. Собрано все, что можно было легко унести. То есть подкладки, костыли. Рельсы, конечно, оставлены, потому что, ну, во-первых, рельсы нужно пилить на более короткие кусочки. Во-вторых, не каждый металлоприемный пункт у вас рельсы примет, потому что по закону это делать без документов категорически запрещается. Ровно для того, чтобы не провоцировать товарищей на разбирание железнодорожных путей для зарабатывания денег. Судя по натоптанной тропинке, место пользуется спросом и популярностью и регулярно посещается всеразличными любителями железных дорог, ну и просто странными товарищами типа меня. Ну, путь реально протоптан. Линия хоть и заросла окончательно, без ухода, все-таки природа очень быстро отвоевывает свое. Посмотрите, как все уже успело зарасти. Буквально еще пару-тройку лет без какого-либо участия. И здесь вы уже, скорее всего, даже не пройдете. В общем, с природой баловать нельзя. Она очень быстро все расставит по своим местам. Вот здесь происходило что-то странное. Кто-то прорубал такой себе проход. Срублена куча этих самых кустов. Но все-таки я вам хочу сказать, что кто-то за линией следит, чтобы она окончательно не становилась непроходимой. То есть, по крайней мере, вот смотрите, здесь упавшее дерево было подпилено, и проход свободный. Вот с этой стороны завалились несколько деревьев. Все они подпилены. Ветки с проходов убраны. И проход остается чистый. Все-таки по шпалам ходить очень неудобно, особенно по таким разбитым и изношенным. А здесь опять уже полностью срезаны рельсы и увезены. То есть какими-то кусками. Почему-то там кусок не тронут, а здесь, ближе к мосту, прям все утащено. Ну и по прошествии километра, наверное, с небольшим, примерно столько я прошел здесь. Впереди показался мост.
Ну а вот мост. Сверху у нас все довольно просто и банально. Бетонная поверхность, гравийная насыпь уже от времени, поросшая травой. Надо найти где-нибудь на рельсе отметку про год его изготовления. Ну, что-то здесь есть, по-моему. 1941 год. ДВЗ. Ну и вот она, долина речки Яронья. Здесь у нее, видимо, какой-то небольшой порожек, довольно хорошо шумит. А на эту сторону все уже так чуть более тихо и скромно. Ну что, рискнуть спуститься вниз? Не зря же я сюда приехал. Пойдем сначала в ту сторону. Ну а вот отсюда уже открывается, так сказать, величественная картинка всего этого моста во всем ее великолепии. Посмотрите, как это круто выглядит. Вот такой вот он, трехарочный мост. Все-таки не думаю, что он прям каменный. Скорее, наверное, он все-таки железобетонный и облицованный камнем. Но выглядит офигенно. Реально прям круто. Год постройки, наверное, какой-нибудь 1905, 3, 9, что-нибудь в самом-самом начале, так сказать, века. Ну, смотрите, прям реально какая красота. Крутяк. Здорово, что я сюда приехал. Ну что, попробуем протиснуться куда-нибудь дальше. Главное тут не навернуться. Потому что были дожди. И грунт тут такой везде, ну, скажем так, не слишком устойчивый. Смотрите, в самом низу от времени опоры немножко разъезжаются. Вон появились щели в камнях, в заделке. Посыпался из них раствор скрепляющий. И на той стороне происходит такая же фигня. Давайте посмотрим поближе, действительно ли мост каменный. Или он просто облицован. Ну тут, как говорится, не разбери, поймешь. Но глыбы такие гранитные и прям весьма-весьма серьезные. Ну вон там видно, смотрите, нижняя часть, вон та опора и часть свода, они камнем не облицованы, и они явно бетонные. Бетонные со следами от опалуб. То есть это просто, это не каменный мост, это мост с
каменной облицовкой. Ну, тем не менее, это не делает его менее красивым. Тем более, очень странно, что он вот так вот просто построен посреди леса на такой, в общем-то, малоиспользуемой линии. Очень удивительно. Но мост реально красавец. Обалденное место. Я прям очень рад, что наконец сюда доехал. Он у меня в отмеченных местах как для посещения валялся уже, наверное, лет 5. Давайте посмотрим с этой стороны. Красотища. Там порог, камушки, вода журчит. Птички поют. Там вот было сделано, видимо, что-то для ныряния или для доставания бейсджамперов. Возможно. Бейсджамперы отчаянные парни. Я бы ни за что не прыгнул с такой. Даже вот с такой небольшой высоты. Убейте меня. Ну его нафиг. Вот оттуда сюда падать. Интересно, зачем вот там посредине опоры рельсы в него вделаны? Примерно на одинаковом уровне в обоих опорах. Если у меня в комментах есть специалисты, расскажите, что бы это могло быть, для чего так сделано. Снаружи он весь облицован, а там вот дальше, вверх, свод арки, он просто чисто бетонный, со следами от деревянной опалубки, от деревянных досочек. Тем не менее, очень круто. Вот очень жаль, что такой красавец брошен где-то в стороне и ходят сюда только в небольших количествах такие вот энтузиасты типа меня. Хотел сказать, что отсюда открывается самый всеобъемлющий вид на этот мост. Но добрался сюда и понял, что уже, к сожалению, все окончательно заросло. Видно уже отсюда, честно говоря, не очень, потому что здесь бы, конечно, все эти деревья нужно бы расчистить, чтобы был шикарный вид на этот замечательный 19, между прочим, метровый мост.
Ну какая же здесь все-таки красота. Птички поют. Речка шумит. И никого, кроме странного дядьки, любителя железнодорожной экзотики. В общем, что я вам хочу сказать. Хотя бы иногда надо быть странным, потому что странным быть весело. Поскольку нормальным быть, в общем-то, отстой. С вами был Странный Дядька, ваш любимый видеоблогер. Вы же ведь наверняка уже поставили лайк под видео, написали комментарий. Счастья вам, любви и терпения. Ну вот и все. Пока. Пока.